Минулому році Дзержинське управління регіонального будівництва звела у і наразі успішно експлуатує сучасний теплогенеруючий комплекс для Криворізької виправної колонії номер 80 Цій установі вже більше 50 років. Стільки ж років було і старої колонії, яка морально і фізично застаріла, і стала економічним непосильним вантажем для колонії. У 2013 році став випрос у демонтажі Во-первых, она уже и небезопасная была, и моральная, и физически устаревшая, а также экономически просто ее не тянуло уже. Колония просто и обслуживать, и потребление газа, и так далее. Было решение о ее демонтаже, списании и постройке новой котельной. Обратились к местным властям. К районной администрации, городской э, власти и нам посоветовали э, инвесторов в виде Дзержинского управления регионального строительства. Мы обратились к ним, нашли понимание, пошла ответная реакция, и с лета 2013 года мы начали оформлять документы и запускать проект по постройке новой котельной в Криворжской исправительной колонии. Вот. В процессе строительства, в процессе обследования теплотрассы возникли дополнительные, скажем так, расходы у инвестора, так как пришлось строить и новую теплотрассу. Но спасибо им, они взяли на себя этот груз и, так сказать, построили котельную, теплотрассу. В срок запустились, дали тепло. Это был октябрь 2014 года. Котельная работает. Сбоев за эти 3-4 месяца не было. Температурный режим, значит, мы стараемся поддерживать согласно действующему законодательству. Это 18 градусов в жилых помещениях, 20 градусов в медико-санитарной части я как начальник, скажем так, я доволен, так как у меня нет этих проблем с обслуживанием вот этих всех сетей, котельной и так далее. Мы знаем, у нас есть счетчик, который мы один раз в месяц сверяем, перечислили деньги, все, люди дали тепло. Будівництво подібних теплогенеруючих об'єктів для установ пенітенціарної служби це пілотний проект Україні. Незважаючи на складності, пов'язані з узорженням проекту будівництва, земельними питаннями, заміною теплотрас і внутрішніх мереж, а також з проведенням робіт на території режимного підприємства, мета була досягнута, і в жовтні 2014 року нова котельна подала тепло в колонію. Стрістів подобних об'єктів на Україні ноу-хау. проект, по которому построена наша котельная, это доработанный проект такой же котельный у нас находится на ВЧ-33. Единственное, что мы заменили насосы, изменили алгоритм работы котельной с учетом условий, в которых она сейчас находится. В связи с тем, что у нас котельная работает без присутствия персонала, если на ВЧ-30 у нас используется оптиковолоконный кабель, то в данной ситуации мы используем спутниковую связь через интернет, управление котельной. И вся информация о ее работе также приходит на наш центральный пункт, пункт который диспетчерскую находится на городке где диспетчер уже мониторит работу оборудования. При запуске были определенные сложности у нас в связи с тем, что ну, сети новые, необходимо было произвести наладку. Доступ в это учреждение он ограничен, имеет особую ну, специфику посещения. Поэтому была налажена у нас нормальная рабочая связь оповещения то бишь при малейших каких-то возникающих проблемах мы сообщали ответственному дежурному по учреждению. Или же когда у них какие-то проблемы возникают, они сообщают нас. Ну и сообщаем и решаем. Сейчас никаких у нас нет проблем в части касательно технической подачи теплоносителя. Теплоноситель подается в полном объеме, обеспечиваем температурный режим в в общежитиях, в производственных помещениях. В целом, проведенную работу могу характеризовать как большое дело. Большое дело, потому что если каждый из нас имеет возможность что-то выбирать, то люди, которые находятся там, они выбрать ничего не имеют. Поэтому их содержание должно соответствовать санитарным нормам. Это как котельная вторая по счету, построенная в городе Кривом Роге. В каждый объект, который мы строим, мы вкладываем душу. Если вы видите, сделано все, чтобы это было украшением. Как вот на 33-м военном городке он вписался ну, полностью в ландшафт, в постройку. Ну і здесь это вот така жемчужина в данной ситуації на цій території, яка включає в себя укомплектоване высокоэффективным энергосберегающим оборудованием. Слід додати, що нова котельня працює в автоматичному режимі. Тут використане нове сучасне теплогенеруюче обладнання, а коефіцієнт корисної дії теплогенеруючого комплексу складає понад 98%.